Всем здравия. Стук часов. Тик-так. Тик-так. 6 января 2026 года я приглашаю всех на мой творческий вечер. Будут раскрыты секреты творчества. Приходите министр культуры, представители Союза писателей и все поэты, писатели и кто занимается любым творчеством. Люди стремятся к итогу. Итог – это завершение отрезка времени. Время – это путь, движение от события к событию. А жизнь – это бесконечное путешествие в пространстве. Нахождение в моменте, из которого может вырасти все, что вы захотите, на что вы согласны и на что вы способны. Стук часов. Тик-так, тик-так. Слышишь прошлое уже. Только что секунды знак отпечатался в душе. Время соткано пространством, без отрезков вдаль бежит, а учетом постоянства звук о прошлом говорит. Если сможешь притаиться, замереть и наблюдать, сможешь в сиге уродиться, время сможешь раздвигать. Ощущай, дыши твореньем, будешь жизненный чудак, а не слышать с сожалением стук часов. Тик-так, тик-так. Ура! Желаю всем блага и осознанности. До свидания.